Необычным способом рассказать президенту России о коррупции решили сибирские рэп-музыканты. Они пишут песню об этой проблеме, а заодно собираются побить два рекорда Гиннесса. Вячеслав Варфоломеев побывал на записи гражданского манифеста. Кажется, о проблеме коррупции так еще никто не заявлял. Сто рэп-исполнители со всей Сибири хотят записать трек о продажных чиновниках. Мы все вместе объявляем войну коррупции. И без действий вообще каких-либо ничего не будет ни наказано, ни доказано. То есть нужно действовать, чтобы что-то происходило, чтобы хотя бы что-то изменить. В проекте участвуют около 20 новосибирцев, с каждого по 8 строчек. Больше нельзя, иначе слушатель может заскучать, объясняют музыканты. Некоторые генерируют текст за полчаса, кто-то продолжает носить правки до самого начала записи. 7 августа 2005, пора разоблачать тех, кто был крайне стоят-то. Имею студию звукозаписи, и тем самым я поддерживаю осуществить это. То есть я прописываю людей, отправляем это потом материал на дальнейшие студии, да, для сведения и мастеринга. Сводить все звуковые дорожки будут в Барнауле, где эта идея зародилась. Продюсер проекта не раз организовывал масштабные рэп-концерты и фестивали. Говорит, знаком более чем с 400 исполнителями, но согласились работать в студии не все. Я никого не заставляю писать эти тексты, я просто задал волну. Сказал, ребят, кто хочет написать про коррупцию? Вот из 400 человек сразу мне ответило около 100, которые не побоялись, сказали, нам есть что сказать, мы обязательно это сделаем. А 100 человек, около 100 человек сказали то, что ой, нас там могут посадить, мы там не будем этого делать, ну, грубо говоря, испугались. Сейчас рэп-обращение к президенту готово примерно на треть. Его первую часть уже можно послушать в интернете. Авторы надеются, что готовую песню Владимир Путин все-таки услышит. А кроме того, музыканты хотят побить сразу два рекорда Гиннесса. Самый продолжительный трек и самое большое количество исполнителей в одной записи. Вячеслав Варфоломеев, Максим Федосеев. Новости здесь, Новосибирск.